Ну что, сегодня у нас удачный солнечный день. С утра лил дождь, но мы выбрались на очередную покатушку. Сегодня проверяем, машины разные собрались. Вот у нас Навара на 33-й резине, патруль, Mitsubishi, еще один патруль. Самурай уже с ландровером добираются до того конца нашего маршрута. Да, самурайчик уже выбрался, не знаю, как будет на видео. Ландровер сейчас лебетится, потому что там сложный маршрут. Так что продолжаем движение. Jā, pamata nauda viss. Patroni pizdā, tur viss šķīt ir. Ну, интересанты, tāds, ну. Šķotka. Es jau domāju, Джимнику будет хорошо, легко. Рома красавчик.
Борется еще малыш, борется. Рома у нас лебедится, Сандес лебедится. Молодец. С Джимником сзади еще. Одновременно, да? Хорошо пошел. Уху! Что, Димка на патруле? Уху! Давай, давай. Так, Алекс на поджерике. Хорошо идет. Тут самое глубокое место. Ох, хлебнул, красава. Ой, фара отлетела. У-ху-ху. Ой, волну пустил. У-ху-ху. Шикардос вообще. Красавчик. Патруль наш. Ну давай, Димка. Не подведи. В грязь лицом наш. Не опусти. О, красавчик, хорошо. Хорошо идет. Ну, изи вообще для него.
Посмотрим, что сейчас у Сандеса получится. Если он проедет, то у нас есть шанс. Ну давай, давай, давай. А, слушай, нормально. Значит, шансы есть. Дошел до конца, красавчик. Ну что, ну что? Ты смотри, что он творит. А? Что творит? На стоковом джимнике, без лебедки, без ничего.